До нас туди ближче, бо сьогодні це наша, наша спільна справа. Сьогодні ми маємо дати чітку відповідь на ці дії нашій владі, які привели до тої страшної трагедії, яка сталася в родині Кавщини. Світлини, ось ми принесли сьогодні цей стенд. Хай влада вийде, куди стояли оці регіонали. Ми пальцем вказували, подивіться, подивіться на те, що ви робите в цьому місті. А вони казали, нема на цього. Все нормально. Це не світлина, не прозержиська казали. Що це все ви вигадали? У нас все добре. Влада працює. Нас покращення. Рівно місяць тому зроблені ці фотографії, де вказано чітко на ці біди, які є в нашому місті. Місяць пройшов, нічого не зроблено. Я запитую, люди, поки ми будемо мовчати, коли нас прийде тут не сотні, а тисячі, десятки тисяч. І ми скажемо всі як один. Таким відверто навчаються з простих людей. всі просто был элементарно чем-то закрыт ребенок бы туда уже не упал никто бы туда не упал пусть даже он гулял сам пусть я это какой-то беспризорник это да, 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 кто угодно бомж вот может упасть я, но это не значит что нужно просто я, на это все закрыть глаза и просто для себя делать отмазки что нужно было смотреть нужно было следить там ну. вы считаете что кого-то накажут за эту ситуацию? я не думаю что кого-то накажут но э, нужно было бы нужно было бы чтобы э, пускай я не преследую какой то идею там, свергнуть мэра и в, в волны, волны, Нет, придет волны, другой волны, мэр, придет волны, другой волны, человек, волны, который, волны, который волны, будет волны, э, справа, система, э, то же самое, ничего не, ничего не, не изменится. То есть тут должно можем быть, жить. это идти от идеи, должен быть какой-то протест, должен быть какие-то действия предприниматься, чтобы эти власти наши не делали это только тогда, когда там день города или кто-то приезжает свыше, да? Либо же там перед выборами делают, латают дорогу. И закрывают бумажками люди. Нет, это должно про проводиться постоянно. Облагораживание города не только по праздникам, а во избежание каких-то ну, происшествий. Потому что э, если люди не будут об этом говорить, то ничего не будет, не будет делать. Я считаю большую глупость. Он сказал... Э, на люк никто не жаловался, мы его не закрывали. Ну, это суд. Это абсурд. В центре да. города провалится асфальт, никто об этом не скажет, и он будет там год-два, это дыра будет. Ну, это он бред. Он это понять. бред. Просто а нужно, нужно следить, нужно подключать и давать пинок под зад всем, кто за это Мы просто не успели организоваться. Я, например, увидела в 11 часов вечера, я никому не могла сообщить. Ну, не было... Кого могла, тот работал, все это. Я думаю, мы... Должны подниматься. На самом деле, действительно, пока мы будем молчать, пока нам будут все дальше, выше и выше на голову садиться. Будем больше позволять. Я так думаю, что каждый, если мы через пару дней можем помочь, что вот, если вы нас организуете, если как бы скажем. Постоянный оратор. Будь ласка, не будь ты бойдужены. Выходи, звони. Давай ты это, это вот случайность или все таки вот какая-то тенденция? Это не случайность. У меня, вот, у меня ребенок сам ходит, ну, он уже достаточно взрослый, она ходит к бабушке, к свекрови, на соседний район. Там нет вообще освещения, и никогда не было. Район Послоболки, район Юрия Волкова, там нет освещения. Вроде бы центр города, рядом центральный рынок. Нет, духов открыт, постоянно да? там. Там что-то делают, то стоят ветки, то потом опять какую-то плиту положили, то вот Муж у а меня тоже периодически потому что-то засовывает. По крайней мере, не обидно. Просто что-то, ну... Это из-за того, что только мы уже знаем, век, где они находятся, и, век. и вечером мы можем более-менее с, с фонарями идти. А если человек будет идти там вечером случайно, первый раз, ну, страшно вот отпускать людей, потому что вот нигде... Как минимум, вымогаем убить писька и отдавать Собрунова. Ликвидацию. Самое главное, что не несет за это ответственность. И гроши для всего есть. Вы считаете, что все-таки накажут кого-то или вот родители останутся наедине со страной? Верите в то, я что накажут? Я, то, я, что я, я даже не знаю, как вот что произойдет. Но хотелось бы, чтобы они разобрались в этом и что-то так приняли. На, на самом деле, именно поэтому мы не считаю, что очень хочется верить, что, что такие люди могут что-то добиться. Чтобы это просто не затопталось, а не исчезла как обычная история, как и все предыдущие. Просто очень хочется, чтобы действительно народ поднялся и что-то произошло. Мы мы вы, дробные, державы, это, вы считаете, что все люди вышли? на самом деле вот да, ряд вот смерти этого мальчика, мальчика она вот сподвигла народ на то, что они Естественно, я думаю, что это не все люди, которые Я масса людей, которые даже не подозревают не знают, что здесь происходит. На самом деле слухи вот те же люди, те же, которые просто слышат, которые здесь На самом деле это просто так не пройдет, я верю в это. И хочется все-таки верить в какое-то чудо, что все-таки на всего самом всего, деле не пройдет все это так. И не найдет где-то кого-то, как у нас обычно это бывает. кого то на низшем уровне кого-то на кого-то поднесет. Просто, да. просто действительно должны отвечать да. за это. И пока народ сам да. большим количеством не придет и не начнет что-то делать, так оно и будет. Как вас зовут? Так оно будет. Виктория. А фамилия? Макарей. Спасибо. Спасибо. А вас? Евгений Макарей политических цветов, хочу сказать, и по поводу того, кто что делает. Вот благодаря форму я вижу здесь человек, наверное, 20. А вот свободовцев как-то не сильно много. Тут, тут вот мы стоим и шутим, что может быть надо было верху сердечку приложить, чтобы больше людей пришло. И опять-таки по поводу что-то делать и что-то не делать. Вот я сейчас приглашаю телеканалы, я вижу тут много, да? Я приглашаю в коллег, я сам работаю на этом. Вот, вот там двух специалистов. Хотите, покажу открытый люк. Огромный метров пять. Видите? Приглашаю всех. Вот ну, давайте пойдем и посмотрим. И давайте возьмем его или закроем, или сами что-нибудь сделаем. Или, или может быть отсюда. Или может быть отсюда плиту снесем туда прикроем. Вот. 50 метров, Пойдите, Приглашаю. Висаку! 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 ВІДСТАВКУ! Будуть на беги деякі, деякі вказівки. Тим більше, що два роки, три роки тому, під час предвиборчої кампанії 2010 року, року Станіслав Сапронов став тоді під прапорами партії регіонів, гарантував, що за допомогою Олександра Вілкова, тоді губернатора Дніпропетровщини, а зараз це віце премєр України, будуть вирішені всі питання, які стосуються водопостачання та каналізації. Нам було обіцяно, ми не є ця програма на руках. Нам було обіцяно європейський рівень цієї системи повністю з ліквідації про цих проблемних моментів впродовж двох років. Наразі це все виявилося простим обманом, і я думаю, що зараз, коли центральний цін висвітляти це, будуть тут вжиті певні певні дії. Якщо навіть якщо місцевий бюджет щось не буде витягувати, ми будемо наполягати і на допомозі з державного бюджету, тому що нам зайві. Додаткові нам смерті не потрібні. Я думаю, що буде, буде проблема вирішена ця в, в певному разі. Ви і ховаєтесь. Ну, Ви не поважаєте людей, які тут стоять. Ви не поважаєте ту родину, яка опинилась в цій трагедії. Будь ласка. Шановна громада, я дуже поважаю цю родину, яка постраждала. Е, говорити щось зараз, давати оцінки, я не маю повноважень. Йде зараз слідство. Це по-перше. Можна тисячу раз кричати геть владу!», але йде слідство. І поки не будуть знайдені винні, вони не виявлені ще. Про це нема сенсу розмовляти. Наскільки ми розуміємо, влада не знає, хто в цьому винен. Шамані громада, я вас допитую. Ми знаємо, хто винний. Ми знаємо, хто винний. Ми знаємо, хто винний. Не логично. Понимаете, это системная проблема. Дети проблема. У меня есть ребенок, я боюсь за его долю и за его судьбу. Почему вы люки не закрываете? Мы Системная закрываем проблема. люки. По тысячу люков закрывают. Вот с начала года тысячу люков закрыли. Закройте бетонными крышками и не будет этой проблемы. Почему Значит, вы не инспектируете? Мы инспектируем. И, и регулярно эти люки обновляются. Воруются пластмассовые люки, воруются плиты, которыми накрывают. Понимаете, все воруется. А сколько Привет всего люков в городе? Вы говорите, что две с половиной тысячи не закрыто. А сколько всего? Я не сказал две. Две с половиной Значит, две с половиной тысячи водоканаловских, три тысячи теплосетей и тысячу телеков. То есть все водоканаловские не закрыты? поступал как человек и рассказывал всем, как вообще происходит дела и что для чего делается. Вот пока нас подарок на листы пакетов. Спасибо. Спасибо.